считают черных кошек символом неудачи. Что было бы, если бы динозавры выжили? Почему маленькие собачки такие злые? Мы хотим знать, почему люди считают черных кошек символом неудачи. Ну, это просто предрассудки, мне кажется, так. У меня черная кошка живет дома. Такая добрая, хорошая и слушает меня. Мы друг друга понимаем. По-разному. Некоторые считают наоборот кусачей. Черная кошка, если перебежит. Даже песенка есть. Если, говорит, черный кот перебежит дорогу, говорит, значит, не повезет. Я, например, никогда не обращаю внимания, черный или там, наоборот, я кошек люблю. Да пусть перебегает хоть сколько угодно. Разве от этого может что-нибудь случиться? Потому что черный цвет ассоциируется с расслабленностью у людей. Научно доказано. Потому что они суеверные. А как вы думаете, что было бы, если бы динозавры выжили? Это был бы праздник на нашей земле для всех людей. Они же не враги нам были. Такого было эволюционное развитие в тот период. Мы бы не эволюционировали, наверное. Они бы нас всех съели. А если бы они были добрые? Тогда бы нет. Ну, наверное, бы людей не существовало. Они нас бы съели уже. Давным-давно нас бы не было. Выжили ничего, живут, а что, всем хочется жить. Ну, подружились с ними. Почему маленькие собачки такие злые? Они не злые, они добрые. Вот маленький человек, он злой, начинает, он, наверное, может недоволен от жизни, то, что ему, может, Господь рост не дал или что, чем-то обиженные. Обиженные люди всегда не злые, а человек самодостаточный, он никогда не злится, он добродушный, спокойный. Я не видел лично маленьких собачек злых. Я вообще не понимаю, откуда вы находите таких собак. Все маленькие собачки добрые. Потому что их обижают большие собачки. Маленькие, они всегда злые вообще-то, чем вот такие. Не все собачки злые. Потому что они защищают себя, как бы они маленькие, и к ним больше всего подходят. Из-за того, что они небольшие, все хотят их погладить. Я в этом уверен.